Приветствую вас, дорогие мои любители огня и сжигания всяких штучек. С вами Добрый Алексей и продолжение игры Little Inferno. По некоторым просьбам моих подписчиков я решил снять еще одну серию. Что, может быть, мы что-нибудь новенькое увидим в этой игре. В общем, решил посмотреть. Вот, продолжаем нашу игру. Может быть, мы найдем какие-то новые комбинации или еще что-то. Честно говоря, не знаю. Не знаю, что мы здесь найдем. Пам-пам-пам-пам. Здесь мы все нашли. Так, а как дальше-то открывать? Друзья. Вот следующие вещи-то, как они открываются-то? Так, что такое? Может быть, мне надо еще какие-то звездочки открыть, как думаете? Так. Да, наверное, надо 3 звездочки открыть. И тогда нам, может быть, следующая страничка откроется. Да, наверное, так. Наверное, так и будет. Ну, давайте подумаем, какие еще комбо можно сделать. Кредиторы. Подождите, вот кредиторы комбо. Или ночь кино комбо. Явно там что-то надо. В одном случае надо деньги сжечь. В другом случае ночь кино надо сжечь. Кино что-то, да? Телевизор, значит. И ночь. Давайте подумаем. Подумаем, будем включать свою логику. Потому что тут игра-то на логику, не все так просто. Так. Вот это что такое? Кредитка. Давайте возьмем кредитку и возьмем, наверное, долбанный банк. Ужас. Как же так страшно-то вы называете все это? Так, что еще связано с деньгами здесь есть? Вроде бы ничего я не вижу такого. Давайте попробуем долбанный банк взять. Пусть пока они распаковываются. Так, они у нас... Нифига себе, долбанный банк, как долго распаковывается. Нет уж, давай-ка пока. Распаковывайся, я еще пока подумаю. Ночь кино, значит, это у нас будет телевизор, думаю. Да, телевизор. И ночь. Что же такое ночь? Наверное, светлячки. С ночью же связаны они. Они же ночью у нас что-то делают. Или еще что-то. Так, друзья, вы мне подсказываете, потому что я-то могу во всем... Так, это что такое? Поучиться? Нет. Светлячков давайте возьмем. Еще, к тому же. Потому что логика мне подсказывает, что только это, наверное. Так, ладно. Пока наши подарки распаковываются, еще я хотел посмотреть. Точно. Какие еще комбо есть? Так. Поколение комбо. Поколение, наверное... Блин, велопират так было легко, да? Велосипед и пират. Вот весенняя пора тоже фиг поймешь. Вроде бы и... Так, весенние цветочки, пора. Пора, значит, будильник звонит, пора. Вот, а поколение, значит, комбо. Это, наверное, какие-то фотографии, наверное, семейные должны быть. Вот что-то такое, да, вот типа вот фото, снятые мною. А, вот поколение, вот чей-то всемирный портрет. И еще что-то, наверное, к нему надо будет потом прилепить такого. Ну ладно, друзья. У меня уже все распаковалось, давайте все распакуем. А ладно, иди-ка нафиг ты. Будем сначала делать, зажигать долбанный банк. Давайте зажигаем и кредитку. Кредитку тоже давайте прям... Нет, давайте аккуратно ее прям положим, точно сверху. Паук, не мешай пока мне. Я буду сейчас уравновешивать кредитку. Так. Где же... Во, отлично. Паук, сдохни, падла. Давайте подожжем прям с самого низа. Давай. Гори. Кредиторы комбо, точно, я угадал. Честно, друзья, это... Я не знал, что такое будет. Вот, честное слово вам говорю. Просто логика. И ничего более. Так, ну неплохо. Мы монеток собрали. Что нам открылось? Надеюсь, открылась следующая страничка? Нет? Так, ну и что? И что дальше-то, я не понимаю. Автобус? И что? Ну давайте автобус. Подождите, я же его вроде бы употреблял, этот автобус. Сжигал уже. Так, что же делать-то? Почему значок прям туда, да, показывает? А это что такое показывает? Ну, так. Блин, вообще нифига не понимаю, что надо делать. Давайте еще попробуем сжечь наш старый телевизор. И... Ай, блин! Че же она у меня сгорела-то? Черт, комбо не получилось. Светлячки у меня бедные сдохли. Черт. Все это очень нехорошо.
Что там такое с телевизором? Давайте этот автобус купим. Новый каталог доступен для покупки. Вот в чем дело. Есть. Вот оно. Точно. Значит, я автобус не покупал. Ладно, пока он распаковывается, я посмотрю, что есть у нас во втором каталоге. Плюшевый енот. Такой миленький, хорошенький, что его нельзя не потискать. Может быть, заражен бешенством. Не. Да ладно. Ты, надеюсь, не живой енот? Я не хочу жечь живых животных. Ну что, я же не такой плохой. Теперь на 30% из более сухого дерева обогреватель. Конечно, обогреватель из дерева. Что может быть лучше? Поджигаешь обогреватель, и все горит к чертям. Белка-свисток. Нежные звуки леса всего в одном жиме руки от вас. То есть нажимаешь на белку, и она свистит. Ну что ж, весело. Так, остальное закрыто. Ладно, давайте покупаем все наши вещи. Прямо одновременно будем их сжечь. Сжечь и зажигать. Что такое? Хрупкие лампы. Так. Ничего интересного, хрупкие лампы. И отважный кролик. Смотрите, какой он отважный, плюшевый. Точно, загляните в сердце тьмы. Да у меня уже мурашки идут от этого кролика. Так, все, наши все вещи распакованы. Так, барахло, давай-ка надо сломать мне все это барахлишко. Телевизор, ты долго горишь, надо тебя разбить к чертям об стенку. Слишком много у меня тут барахла. Да, все. Кстати, я заметил, мне никто давно писем не писал в этой игре. Там же периодически какие-то письма присылают. Автобус. Ставим автобус. Люди все дохнут. Следующий. Все. Нет у нас никого. А, вот письмо. Нет. Сначала давайте сожжем плюшевого енота. Смотрите, он не хочет зажигаться. Ай, давай аккуратно. Все вместе, давайте. Все вместе будем сжечь. О, вентилятор крутится. Вот это жесть. Бедный енот. Всего лишь одна монетка с тебя выпала. Так, с белки тоже одна. А нет, там 8 целых. Вентилятор, ты там горишь, нет? Так, он еще крутится? Ох ты, решетка отпала от вентилятора. Все. Так, давайте паука подожжем. Гори, подлец. Так. В общем-то, мы сожгли, никаких комбо не было с этих вещей. Я же с целью комбо хотел это сделать. Кстати, какие комбо у нас есть? Так. Ночь кино комбо. Вот ночь кино. Так, ну это... ну это телевизор, кстати. Я же с телевизором хотел сделать комбо, что-то не получилось. Мореплаватели, стройматериал, огнедышащие. А, вот двойной вентилятор комбо. Вот что можно было сделать. Вот я балбес. 2 вентилятора в следующий раз купим и сделаем. Не, давайте... не. Я сначала куплю вот эти вещи. Купим лампочки. Купим... Сердце тьмы это купим. Страшный. Что такое? Места у нас нет. Точно, давайте. Распакуем наши письма. Срочный прогноз погоды. Ну что ж, давайте прочитаем. Холод наступает, люди. Снег падает вниз все быстрее и быстрее. Да ладно, не, снег всегда с одной скоростью падает. Что вы мне врете? Каждый день холоднее, чем прошлый. Как это нагнетает. Это не может продолжаться вечно. Оставайтесь дома, разожгите огонь и грейтесь, люди. Хе-хе. Репортаж с метеорологического воздушного шара над вашими дымовыми трубами, над городом. Синоптик. Синоптик. Это был синоптик. Ладно, синоптик пусть пока у нас полежит в камине. Так. Оу, это опять тетушка, которая подала нам камин. Давайте прочитаем, что она нам пишет. Вы уже приобрели мой второй каталог? Да, конечно же. Знал ли ты? Ваше маленькое пекло поставляется с бесплатным обучающим видео. С любовью, мисс Нэнси. Посмотрим, давайте посмотрим это видео. Эй, дети! У вас есть игрушки? Да. Что такое? Что-то играете с игрушками? Зато у нас есть маленький камин. В общем, говорят, если у вас есть ненужные игрушки, можете сжигать их к черту там. Покупайте наш камин. Пойдите. Там очень высокая температура.
Даже игрушки радуются этому камину. У вас есть старые игрушки, сжигайте их к черту в нашем камине. Тра-ля-ля, тра-ля-ля. Веселая песенка, конечно, теперь летишки. Опасно. But up out of your chimney, Так, так, way так. up in the sky, it's been snowing for years, and we just don't know why. Our world is getting colder. Так, на земле что-то... there's Я немножко no need только for понимаю, alarm. друзья, английский язык. Немного понимаю, что там везде холодно, но вы можете греться у своего камина, можете сжигать свои старые вещи. Можете гладить пацана по башке. По голове. Little Inferno. Короче, для нас это самый лучший камин. Как страшно сжигаются вещи. Ужас. Ужас, это что-то, какой-то черный юмор. Это сарказм. Да. Та-дам. From Tomorrow Corporation. Завтрашняя корпорация. Tomorrow завтра жду. Наверное. Ну, веселое видео, конечно, веселое. Мы эти письма будем складывать в стопку. Вот сюда. Еще одно письмецо от нашей маленькой пухляши, да, она или как она? Камин, маленькое пекло. Это моя самая любимая игрушка. Хотя это не имеет никакого смысла. Покупать вещи. Затем сжигать их. Ну, конечно. И у тебя становится больше денег, чем раньше. Ха-ха-ха, я люблю бесплатные вещи. Это не может продолжаться вечно. О, надеюсь, они выпустят бесплатное обновление для камина «Маленькое пекло». С розовыми журналами. Ну и для девочек. От сахарной пухляши. Точно, моя пухляша. Пс, шш. Это шутка на стенке. А, это штука на стенке. Похоже на лицо. Но это не оно. Да. Пс. Но оно смотрит на тебя. Как оно смотрит? Оно не смотрит, оно спит. Так, да-да-да. Сейчас мы... Вот тут стопочку мы разложим наших... Эй, письмо, не падай. Вот так вот. Мы будем здесь справа стопку писем складывать. Что это у нас? Это у нас хрупкие лампочки. Давайте еще что-нибудь купим. Вот это из чади ада мы купим, точно. Кролик вообще ужасен и страшен. Так, лучшие друзья Бат. Запрещены по всему миру, но полностью в безопасности здесь. Биологически активные добавки. Это такие вещи, которые якобы содержат витамины, но могут и не содержать их, потому что вы об этом никогда не узнаете. Да, не советую покупать, наверное. Может, что-то и полезно, может, и нет, но я не использую. Так, что это такое переживающий медведь? Плюшевый. Всегда готов обнять. Тоже берем. Так. Нефтеналивная баржа. Исследования указывают на то, что нефтяные разливы помогают плавать маленьким зверюшкам. Так, то есть я понимаю, что лучше со зверями сжигать. С кроликом сожжем эту баржу. А, все, у меня же нету больше этого. Так, тогда я кролика пока сжигать не буду. Это из чади ада, пусть живет. Давайте, друзья, откроем все наши ящики. Эй, паук, гори, давай синим пламенем. Эй, подлец, ты поджег наши письма, ах ты засранец. Наши письма все горят. Это очень меня печалит. Давайте же первым делом сожжем плохие таблетки. Вот, пусть они стоят. Медведь, ты можешь обнять таблетки? Обними свои таблеточки. Слышите, да? Послушайте. Вот это озвучка. Какой-то медведь-зомби прям. Вот так вот, давай, сиди тут. Я тебе сейчас снизу поддам немножечко конька. Нет, мы еще одну лампочку. Аккуратненькую лампочку, во вторую руку тебе дадим. Ты че уходишь? Ты боишься лампы? Медведь. Так, давай аккуратно. Я знаю, что ее можно, наверное, разбить, раз она хрупкая лампа. Вот так вот, медведь, держи лампу одной рукой. Паук, падай. Так, все, начинаем поджигать. Вот тут я ему поджигаю, попку поджигаю Мишке. Ох, медведь горит. Так. Тыдыщ, тыдыщ. И все. Ну вот, Мишка сгорел. Нет, сгорел он как-то, не скажу, что прям офигенно. Давайте быстренько купим нефтеналивную баржу.
Кстати, заодно мне уже пора, наверное, строительные блоки еще. Отлично подходит для начинающего юного архитектора. Да, это детишкам, наверное, такие конструкторы покупают. Змеиный сюрприз, офигеть. Змея никогда не догадается, что внутри нет змей. В том-то и сюрприз. Да, у меня нет свободного места, я помню. Нет, секунду. Вот сюда я хотел зайти. Давайте какой-нибудь комбо, что ли, посмотрим. Так. Огнедышащее комбо. Что это такое может быть? Ох, дышать огнем. Кто же может дышать огнем-то? Может, дракон какой-нибудь, змея там. Хотя змея... Нет, змея нет. Динамит комбо. Магнитное сердце, двойной... Блин, вот хочу сделать двойной вентилятор. Да, и часовая бомба гомба. Так, ну-ка смотрим. Тут есть какая-нибудь бомба? Нет, пока не видно. Так, что-то я с зайцами хотел. Так, зайцы и баржа. Вот, точно, баржу с зайцами будем делать. Так, вот так сделаем, да? Ставим баржу. Вот она. И зайчик. Ой, блин, какой страшный, у него зубы-то какие страшнючие. Вот, мы можем зайчика посадить на баржу наверх. Пусть он плавает у нас на кораблике. Давай, да хорош падать-то. Ой, я не хотел тебя зажечь. Вот так вот, все, лежи, зайца, отдыхай, а я буду тем временем... Что это такое? На тебе спираль еще в рот положим. У него ломаются зубы, смотрите. Ложишь спираль, гнутся зубья. Какой серьезный заяц. Не, я хочу на него спираль положить сверху от лампочки. Заяц без спирали от лампочки. Блин, какой-то он скользкий. Скользкий тип, ладно. Охренеть. Вот это ужас, а. Жесть, это, конечно, страшное зрелище. Какие-то страшные жующие зайцы. Да, меня это пугает. Давайте конструктор сюда положим, что ли. А нет, надо было убрать, черт. Надо было построить что-нибудь, а я, дурак, уже взял да положил. Все сгорело, к черту, а. Блин, да не гори ты пока. Фу, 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 фу. Все разломалось. Ладно, посмотрим письмо. От нашей сахарной пухляши. Знаешь что? Я делаю кое-что для тебя. Потому что ты мой очень хороший друг. И это несмотря на то, что никогда не отвечаешь на мои письма. Хорошо, но сначала ты мне что-нибудь пришли. Отправить ты должен мне что-то красное и привлекательное. С длинными невидимыми руками. Так. Ха-ха, нет, это не любовь. Блин, я точно думал, сердечко какое-нибудь. Это магниты. Мне нужен магнит, понятно? Ничего себе, такая наглая девчонка. Давай, говорит, магнит. А где магнит? Прошлый, что ли, был в страничке? Так, а где прошлая страница-то у меня? Как ее открыть? А, вот. Магнит. Ну, условный магнит, я думаю, ей тоже подойдет. Все, друзья, сейчас у нас распакуется магнитик, мы ее отправим нашей назойливой подружке. Так, а тем временем я пока сожгу-ка этого... Давай, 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 ползи. Все, сжегся наш паучок. Он принес нам монетку. Даже 3. Все. Открываем письмецо и ложим ей магнит. Отправляем. Эта девчонка, иначе не успокоится. Так, надо закупать нам следующие какие-то составляющие. Змейку возьмем, давайте. Возьмем пиранозавр плюшевый. Неоднократно лакомился аппетитными стегозаврами. Хорошо сработано. Давайте возьмем. Это кто такой? Рассерженный эльф, плюшевый. Я вижу, что у него там есть. Несет радость каждому мальчишке и девчонке. Да, много он радости принесет. У него ж полные штаны динамита. А, нельзя, да, брать? Кстати, динамомид там какой-то был, кстати. Да, я помню. Ух ты, сердечко с вентилятором даже есть. Холодное металлическое сердце. Хорошо подходит тем, кому необходимо принять трезвое деловое решение. Я думаю, это мне. Еще блуждающий глаз. С ним ваши отстойные фотки выглядят как старые отстойные фотки. Ну да, ничего нового. В общем-то, что должно выглядеть, так и выглядит. Так, тиранозавр. Давайте сделаем так. Тиранозавр. Так, лампочки. Нет, лампочки, наверное, мне подойдут. Ох ты, тихо, не шевелись сильно. Ты будешь нападать на змею. Тадыщ. Тихо, змея, стой давай ровно. Да, тиранозавр, ты будешь со змеей тут
Ну, еще и лампочку вам давайте добавим. Вот так вот сейчас. Блин, да что же эта лампа такая хрупкая? Черт, а. Взяла, да испортила нам все. Иди отсюда, спираль, не нужна ты мне. Я хочу поставить здесь. Перетащи меня. Давайте на подставку поставим. Так, вот это все. Дребедей, надо все это уже разбросать. Чьи-то ноги остались. Ноги вы что, не сжигаетесь, что ли? Давайте подожжем эту ножку. Гори давай, гори, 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 гори. Нет, уже не горит. Так, что еще у нас есть из строительных элементов? Хочу построить башню. Так, так, так. Может быть, ее можно перевернуть. Высокую давайте башню забабахаем. Тихо, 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 тихо. Так, это что такое? Не, вот тогда... Блин, да уйди ты отсюда. Вот так вот сюда. Потом мы поставим змейку наверх. Эй, змейка, ты почему берешься кверх ногами? У вас пауков тут уже море лазит. Сейчас тут все полыхнет синим пламенем. Может, вас змейка поймает. Вот. Построили мы башню. Ну, еще давайте наверх треугольник. Прям вот острой частью наверх. О, нет, не залазит. Может, я слишком высоко взял? Давайте вот так попробуем. Вот. В первый раз у нас строение почти касающееся верха камина. Пауки, да сдохните вы уже, надоели вы. Так. Давай, тираннозавр, иди, иди, давай, иди, иди к строению. Ты будешь гореть тоже рядышком. Вот так аккуратненько мы тебя положим. Все, начинаем сжечь. Огнедышащее, вот что у нас, огнедышащее. Ба-бам! Змейка. Ух, змея запустила шприцами, офигеть. Это что это за наркоманская такая фигня? Это что-то несерьезно, это шприц, да? Я вижу шприц. Я очень надеюсь, что его использовали в медицинских целях. Вообще несерьезно, сколько тут шприцов? Надо все сжечь нафиг, сжечь эту дрянь. Что-то ноги у нас не сжигаются, чьи-то ноги. Так, даже глаз остался. Глазик. Третий глаз сюда будешь, нет? А, все. Сдохни, паук. Ох, друзья, давайте-ка эту серию мы завершим. Мы с вами сегодня парочку комбо открыли. Или одно, или два. Я уж не помню. Но комбо мы открыли. В следующей серии мы будем искать новые комбо. И дальше будем проходить. Только обязательно, пожалуйста, ставьте лайки. Показывайте, что это вам интересно. Если эта игра вам не интересна, то я ее и проходить не буду. Обязательно пишите в комментариях, какие можно комбо сделать. Да, точно. Если вы знаете, пишите, какие комбо сделать. Я их с удовольствием сделаю, потому что мы уже накопили монетки и можем купить для комбо какие-нибудь вещи. Все, друзья, подписывайтесь на меня, комментируйте, ставьте лайки. С вами был Добрый Алексей. До свидания.